В общем, в Декатлоне купили вот такую вот палатку. На самом деле очень интересный способ раскладывания. Я вам покажу. Самое главное, быстро. Мы ее достаем с чехла. Вот сама палатка. Нужно потянуть за такой вот специальный шнурок на одной стороне. И, собственно говоря, вот шнурок на другой стороне. Все, готово.